Здорово. Доброго знаемного друга. Вячеслава Черногирова, якого я, я, я доброго не доел Да вот, не подала нам еще олигарха деньги за то, что показывают наши акции. Это не проплательная акция. И мы не будем вам платить олигархи никаких денег. Не показывайте, но не показывайте, пожалуйста. Можете убрать камеры, потому что все равно вы отказываетесь пускать него эфир. Но у нас есть свои источники информации. У нас есть свои возможности отключаться до людей. Спасибо за то, что вы пришли. Спасибо за то, что пришли. И спасибо за то, что откликнулись на призыв. Спасибо что доверились, несмотря на вторую неделю дискредитации уличного протеста, который полный масштаб ведет по всем каналам. Власть, президентская администрация, президент, Рада набила гуд, объявляя всех, кто выходит на улицы кремлевскими агентами. Посмотрите вокруг. Вы видите среди нас кремлевских агентов? Вы видите тут врагов Украины? Нет, конечно. Вы видите людей, которых нельзя сбить со своего курса. Сбить толку. Вы видите людей, которые решили жить в лучшей стране и которые не готовы податься обману. Я преклоняюсь перед людьми, которые ценой своей жизни отстаивали и отстаивают украинскую государственность. Наши солдаты, есть тут ветераны одно а среди нас, по сегодняшний день сражаются и отдают жизни за будущее детей. Они борются за свою страну, за свой народ и за свободу. Они борются за великую Украину. И мы обязательно сделаем ее великой. Украина и украинский народ – великий народ, великая нация. И Украина заслуживает быть великой. И весь мир должен это признать. Посмотрите, как одна команда крупнокалиберных барыг превратила Украину в собственную контору. За последние четверть века они методично обкрадывали всю страну. Они методично брали под свой контроль все телеканалы. Они методично покупали весь политический класс со своими лидерами местами парламентских список. Начали создавать нужную себе иллюзию политического процесса. Они решают, кто станет очередным лидером, кого убрать со сцены, кого уничтожить с грязи, кому приоткрыть кормушку, кому перекрыть кормушку. У них есть свой порядок и свои принципы. Главный принцип – при любой политической формации сохранить контроль над властью и основными политическими силами. Они могут между собой играть в войнушки, финансировать разные враждующие политические силы, могут кидать друг друга, это они умеют, могут судиться, играть в политические шахматы, иногда ради спортивного азарта кого-то, кто -то кого победит в этих играх и получат контроль, но и получат контроль над потоками. Пускай временно, а потом будет очередь другого из шайки лейки. Но в конце концов они договорятся. Они поделятся и продолжат играть дальше. Вот так, дорогие мои, они держат нашу страну и всех нас за это время. Так и собираются продолжать дальше. За это время они возомнили себя безгранично успешными. За это время все идет у них по плану. Конечно, их план сильно отличается от нашего. Но пока у них все в ажуре, и все хуже, и хуже приходится людям. Они в восторге от себя, горды своим результатом, пока они с сухим счетом обыгрывают народ, переживший за 25 лет ужаса и две революции. Дважды восставший народ оккупация территории агрессоров, огромный потенциал индустрии, сельского хозяйства, туризма, инноваций, мозгов, золотых рук. И вместо того, чтобы это работало на людей и страну, направлять все богатство к себе в карманы. Дорогие мои, мой любимый народ Украины, вот эта шайка барык уже четверть века смотрит на нас и издевается над нами. Они считают себя умнее всех нас. Они считают, что всех перехитрили. Бандитов государственного масштаба, которые забрали и продолжают забирать все богатство нашей страны и весь потенциал. Хватит. Достало. досить. Напрыгло. Больше так продолжаться не может. Настало место, время прорвать этот круг. Настало время громко сказать этой маленькой шайке, которая не так сильна, как они возомнили. Отныне народ украинский будет решать направление нашей страны. Отныне перед украинским народом будет отвечать правительство. Отныне Они перед олигархами. Отныне богатство народа будет нашим. Отныне наши дети будут иметь будущее по нашему плану, по плану народа, а не по вашим схемам. мы украинский народ будем решать, что будет нас представлять в Верховной Раде дальше уже не пройдут ваши трилки дальше править будет украинский народ дальше мы не дадим обмануть себя все это время у людей только плохие новости у нас у всех а у них богатство все растет и растет пора уже развернуть колесо судьбы обратно пора, чтобы у людей появились хорошие новости хорошие новости в семьях на работе, для их детей, родных и близких. Хватит столько плохих новостей. Настало время, чтобы плохие новости появились у этой шайки бары. Появились, когда мы все, в том числе и я, пришли придем украинскую политику. Неудивительно, что они ненавидят меня. Неудивительно, что они так мечтают. Вчера все, вся фракция ППП обсуждала, как нужно меня выкинуть из страны. Каким образом это нужно сделать? Вы, они кричат, уходи оттуда, откуда, откуда приперся. Я их понимаю. Проект, я не в час коррумпированной аморальной культуры. Я сказал об этом в конце и президенту Порошенко. Со мной эти штучки не пройдут. Меня невозможно манипулировать, меня невозможно закупать, запугать, меня невозможно подмигивать и дальше, как ее любил Тарас Шевченко, Черновил, Георгий Гонгадзе, герои Майдана и наши войны, которые отстаивали свободу и светлое будущее Украины. Yeah. Спасибо, они знают, что мне не нужны все эти чтобы донести свою позицию до народа, могут убраться отсюда тоже. Или привлечь внимание лидеров демократического мира. Ненавидят меня, потому что я не боюсь говорить правду, потому что я не боюсь их грязи и черного при власти. Да! Пятое избавление народа и бизнеса от уничтожающего бюрократического регуляторного груза. Шестое. Резкое снижение налогов в Грузии снизил их на 60% и упрощение налогового администрирования. Седьмое. Фундаментальная судебная реформа, чтобы в судах была справедливость. Восьмое. Радикальная либерализация и реконструкция старой олигархической экономики. Девятое. Реформа образования, здравоохранение, социальной политики. Для того, чтобы хотя бы наша молодежь могла получать качественное образование, они а не ездить в Польшу, в любые... Бескомпромиссно, и если нужно, очень-очень жестко. Воры <свес> должны перестать спать сладко и начать рожать от страха украденное у государства у вас должно вернуться государственным казну людям. Барыги должны торговаться. Ни в кабинетах власти, там не место барыгам. Ни одному, ни второму, ни третьему. А барыги должны торговать где-то под мостом, пока их не поймают. Аваков, готовься! Для этого нужна сильная власть, сконсолидированная, сильная вертикаль. Жизнеспособная и боеспособная. <как> Готовая действовать быстро и решительно. Не получится. Иначе очистить страну от бандитов и краупиц. Их слишком много. Протестуем. Она не полезет. Бежим депутатов. Ферт Порошенко. Некомпетентных, вороватых чиновников решают судьбу десятки миллионов. Поэтому выборы – это демократический легитимный выход из глубокого кризиса, в который находится страна. Это единственный способ предотвратить возможные цели, неуправляемые процессы, которые могут стать роковыми для страны. Но у них ничего не получится, потому что сегодня мы собрались, очень много нас собралось сегодня тут, и завтра нас будет гораздо больше. Цьому наш мітинг завершено. Я хочу подякувати небу за те, що не змочило нас дощем. І я дуже прошу, давайте залишимо киянам наше чарівне місце чисто. До повстанці коханого проводжало дівча, була туга на серденьку і сльоза на очах і шептала коханому, не забудь же. Як отут я під вишнею цілувала тебе і шептала коханому, не забудь же ніде, як отут я під вишнею цілувала тебе. Друзі радо зустрінули молодого бійця, розказали усе йому про повстанське життя і в лісах не з скорострілом в руках. Він боровся з червоними, у загонах упа, і в лісах не з скорострілом в руках він боровся з червоними, у загонах, упа. Прийшла звістка із відділу, що коханий упав, що він в бою нерівному, смерть героя прийняв, не заплакала дівчина, як почула про це. І не впала із відчаю, їй сльоза на лице не заплакала дівчина, як почула про це, І не впала із відчаю їй сльоза. На лице В першу жінічку невидною, прямовала З санітарною торбою за плечима ще й крізь, і на ранок до відділу зголосилась. она Я пришла быть повстанською Гірку чашу вина І на ранок до да відділу Зголосилась вона Я пришла Повстанською гірку чашу вина вчора звістку отримала, що коханий поляг, тож я мушу коханого, тут продовжити шлях. И решуча смелым уём, Девча стала устрей.